Это для руководителей на будущее всех уровней. Правильно поставленная задача ⁇ это 50% уже успех. Так вот, она была поставлена неправильно. Была поставлена задача набить себе карманы э, через закон о гусификации, а не э, укомплектовать армию профессионалов. А что и привело к уже сейчас, это вторая, третья производная от этой основной проблемы. Приняли закон о бусификации, коррупционный в чистом виде приложили, скорее всего, руку как раз донецкие мусора к этому, потому что часть донецких мусоров в Киев перебралось. Видно их, так сказать, рука, по крайней мере. Почему? Потому что мусора потом позаскакивали как раз в ТЦК. Если кто не знает, в ТЦК в этих ротах комендантских часть мусоров, которые там с одной стороны спрятались от призыва, а с другой стороны набивают карманы деньгами. Довольно-таки неплохо, как оказывается. Ну, по крайней мере, исходя из те, той информации, которая дают полиция, СБУ, ДБР, когда ловят ЦКшников с миллионами денег. То есть механизм этот работает. Он и был так изначально стартово придуман. То есть это был коррупционный механизм, который привел к некоторым бедам. Первая беда. Это, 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 это кстати, вот убийство ТЦК, это не основная беда. Основная беда это то, что в армию начали заводить людей не мотивированных, не профпригодных. И тогда профессиональная армия становится любительско-бусифицированные, вот примерно так, просто разрушили украинскую армию. То есть это, это конкретная диверсия, этим уже должны заниматься контрразведка давным-давно, непонятно, что ничего мышей не ловят в этом смысле. Армия сейчас у нас, профессиональная армия, которая была на 22-й год, она железная была, она сейчас разрушена как раз вот этой бусификацией, потому что завели людей, которые воевать не будут. Ни под, каким, ни, по какие условия, ни под какие условия. Почему? Потому что это, это люди генетически не, не воины. Он один процент. Я почему-то сказал о 300 тысячах человек в армии. Это один процент от населения. Вот один процент может воевать, остальные нет. И не надо их ставить в строй. Это, это их можно только обобрать. Вот почему закон этот и был принят. Чтобы обобрать тех, которые обобрать конкретно. Люди сейчас боятся на улицу выходить без нескольких сотен долларов в кармане, чтобы откупиться от кого? От ТЦКшников, от мусоров, которые сейчас прикидываются ТЦКшниками. Вот и все. Вот это называется такое косилово, так называемое. То есть это, это уже третье производная от самой проблемы как таковой. Почему? Потому что ТЦКшников в этом смысле просто подставили. Они ставили механизмом механизмом сбора денег. То есть это коррупционные, основной коррупционный составляющий. И, естественно, по механизму бьют сразу противодействие. Любое действие порождает такое же противодействие. Это не только закон физики, это и закон социума как такового. И, естественно, по ТЦКшникам будут бить. Сейчас только начало. Начало, почему? Потому что в конце концов их будут выкашивать пулеметами. Ну, недовольство сейчас в армии, а в армии как раз почему? Ну, потому что, во-первых, идет поставка людей бусифицированных, а во-вторых, бусифицированные, понимая, что и с ними обошлись э, не, не, неправильно, они, естественно, потом, получив определенный опыт, будут возвращаться искать обидчиков. Потому сейчас это только цветочки. Там думают, что ФСБшники сейчас тут включатся однозначно. Они впереди планеты, Алексей. как только видят какую-то проблему, начинают ее раска раскачивать. Но это еще цветочки. Будут, будет, ягодки будут тогда, когда с пулеметов начнут их косить с автоматов, пулеметов будут, когда забрасывать сбросами с FPV дронов. Причем начнут с ТЦК, закончат в Верховной Раде и к админам, потому что все же прекрасно понимают, откуда все эти ноги выросли. Так вот эта проблема, это внутренний раздрай, это гражданская война. И вот этот ТЦК, вернее, бусифи... закон бусификации приведет к гражданской войне внутренней, причем жесточайшей. Первые грибуты-цикарщики, они уже начали от А вот закончится это шмыгальней, ну, исходя из истоков этой проблемы. Потому ее надо срочно решать, срочнейшим образом. Мы уже несколько раз говорили. Первое, ребят надо спрятать. У меня куча друзей ЦК Их надо спрятать в бригады. Надо расформировать ЦК и завести их в центре, в центре комплектования в самих бригад. В рекрутинговые центры. Там камбрих разберется. Поверьте, когда зайдет там 100, 200, 300 человек ТЦКшников в бригаду, он четко распределит, каких мусоров на передок, кого посадить за стол бумажки перебирать, а какие бусики куда отправить. То есть там вопрос этот решится в три секунды. А дальше мотивации, серьезные мотивации финансовые, надо поднимать денежное содержание от 5000 долларов и приглашать военнослужащих в строй. Причем на это время запустить этот ТЦКшный, вернее, этот бусификационный закон на внутреннее потребление, так называемое, построить в строй всех силовиков, которые сейчас есть в стране. Имеется в виду госслужащих, то есть силовиков госслужащих, как надо завести в вооруженные силы Украины. И решится вопрос. Иначе, иначе у нас будет реальная гражданская война. А поверьте, ФСБ уж точно устроит ее, раскачает так, что мало не покажет.